Если ветер, если дождь. Если ветер, если дождь, вряд ли ты гулять пойдешь. Можно книжку почитать или чуточку поспать. Можно кубики сложить или пластилин лепить. Хочешь, посмотри в окно. А дождик кончился давно. Нарисую небосвод. Я рисую небосвод, вот и солнышку черед, облака, совсем не тучи, а внизу дубок могучий. Я рисую, мне не лень, за окном дождливый день. Мама вяжет, кто поет? Папа спит, мурлычет кот.